Всем привитос, ребятос! Сегодня мы снова поиграем в Castle Crashers. Я не знаю, будет ли интересно смотреть мой канал во время Нового года, поскольку лучше, конечно, посмотреть мой канал перед тем, как начнется Новый год. Ну, если вообще ничего себе, как я быстро. Нет. Стоп, я забыл, как лететь. Так, ладно, у нас пока проблем. Ладно, я просто забыл купить хилки. Как ты видишь, я видео снимаю. Сейчас. Лиша! На! Не удивляйтесь, я перешел на геймпад. Интересно, с геймпада. Ой, простите, с джойстиком. Так, тут главный носок. Вы не думайте, это не дракон, это носок главный. Кому интересен дракон, когда есть носок, который умеет скидывать камни? Что там на островах бегают? На. Ой. Ну, я. У них же иммунитет к огню. Наверно. Поэтому стрелы гораздо лучше на них, чем бомбы. Я бы сказал, у них иммунитет к взрывам, потому что им все равно бомбы. А бомбы они взрывают. Ничего себе! Это кто так 56 урона нанес? Они мне по 22 урона наносят. Это что за такие мега силачи? Нет, не удивляйтесь, то что у меня игра на английском. Я лук
только 22 урона наношу. А они своим фаерболом сколько-то наносят. Да. Я забыл, что нужны бутеры. Чизбургер, дайте мне чизбургер. Чизбургер.
много лука, помогу. Вы представьте, вы так и вспомнили то, что люди кушают. Купили целую бутылку соевого соуса, но не купили ни одной суммы. Для пиццы. Прикольно было. Ты что, 17 урона с лука, такого медленно стреляющего, так много урона с лука нельзя нанести. Читер, читер. Вот с такого быстро стреляющего. Как рукой снесло. Так, рукой сдуло. Они даже не падают от урона. Джаспин. Олды поймут. Так, бомбы мне не нужны. Хилки мне не нужны. Мутор возьмут. Пока никто не видит, возьму хилы. Пока никто не видит, возьму одну бомбу. И мутор. А нет, не хватает денег на мутор. Не знаю, что там лутать. Хотя, знаете, я думаю, мы уже затянулись как-то, поэтому, наверное, пора прощаться. Всем удачи, всем пока.